Сюда мама идет пылесосить! Скорее на полку! Надо что-то делать! Гонщик спешит на помощь! Странно. Не работает. Что там случилось? За мной! Я вас спрячу! Поехали! Мы на месте! Ищи другое место! Ух, здесь нас точно не найдут! Полный вперед! В шкафу не пылесосят. Ну все, теперь чисто. Чичи, я тебя научу не бояться пылесоса.